Ребята, сегодня мы проводим урок мужества по творчеству Александра Александровича Фадеева, а именно по его роману «Молодая гвардия». «Молодая гвардия» Александр Александрович Фадеев написал на события Великой Отечественной войне, и этот роман занял первое место среди произведений о Великой Отечественной войне в советской литературе. Баракини аяла, معلمات. أولی و چوزی و چرم بود نبارک خی. چوزی که گوق نار خی. چوز معلم رو خش دماغ سیوال خی. معلم رو دیدی رو ببیر دماغ سیوال خی. جاوا الله خان و 70 лет 6. 71 годовщина جاوا الله خان. Он чал у русалайтан, лизгизалайтан, бараканда чала. Диава, война, бараканда звучит как-то. Но тем не менее, история Екатеринова диавазе, войназе, отечественная войназе, она история Екатеринова. 70 лет Аллахнова, 71 годовщина Аллахнова. Но это не она чекеза ксанчи кеда касчеканова ами хани кадар события аркирахса ханва и отечественная диавазия стоимость такого она. Диаваза нашечная она парад победы, бессмертный полк. Юрида кчи алара чинкни мешкилар. Хили курисус Аллах кмексазе. Мадни паражизахана как-то шкилар, потому что Чехи байар, бадаяр, дашар, тижар бур, куйшияр, хамбрышкилар тухтун, кизе уже тухтуна. Вот. Их ты на случай кейзе, дербенза садикса, айол шезва шкил канс, не шкил тухузалус, дидезиз амзуа. Заз шабехна куйшизе, индез без шкил канс, зан зубай шкил гами рахметли. Ламинировать на тухана садик социалти Аляхнова, старший лейтенант медицинской службы Ганиева Гид Абдулаевич. Вот, хакана ихти хамбруч виз, хин тамаш свой час, чала чахибареви фикатар ин кчейра и сенар, хамбрун дидеяра, хамбрун бубаяра, хамбрун дашара, хамбрун патавагус физили фикатар хуш чезвей, фикатар аяра козвей, фикатар لوار کتکزوی هاتی کرار خیلا هل این دعوازی بیچی تنوی گله جیچیلزه یکده کزه برای دعواز کچکن و جیب ایتر جیب ساتیلر عبدالرشید فوچرو کن و پود پنجار ساتورین کن و هیک آن подробно کن و گدازی آرمزاخ کنوی چار فرانسا دیدازی شمید سوال تنو صندوقسه هر ویچینی که دیدی بالا اقل تورلا هانچار ویچین زرزازی بیش کنی غیار لا خودنا که خیز هانچار هان صندوق ساختیگز بیرو بس کشان واشنی اندکا مسجلیلا فاروری ساتورینیه بخن وارسکی نبات کشان واشنی بس طالسلی من کشان واشنی بس بریک دهری ویچی گورخانه کشان واشنی مادنی بس Расул Гамзатович знаменитый журавли кишанвашне, хамкелы урла, ханлухонзых ябгейла, фикатар исан раз, хике учно асада камгзуа, хике хар жезва чан. Хамбрах галажи урус амбурне отечественные писатели, классика Пуцуневистыш, Парабра Кишанова, Симонова, Живой и мертвый Кишанова. Ахпанла Твардовский, Василий Теркин, поэма Кишанова, тоже Хамбуркая. Васильева Кишанова, Азори здесь тихие, тоже диалозы Штрахаур, Хамбурка Кишановиза. И Хамбур Жергеза, мад авазва час нахин касу обед квазвей, Фадеева анда кане. Хана Кишанова Вичи, молодогвардейцы Ирка, Украины за собой Чехуря, Волгодонск, нет, Краснодонск. Ханви события рахами, реальные события рахамбр кхенви. Хана харса геройзи Ульяна Громова, учран ета кхенва скромница, красавица.
Шевцова, Любов Шевцова зе, фикевичи кулярал хейрен арна фашистар хамра анысфене кулярал адетмишне бирже турдазик зе, вичи команда зе цай азгагана, без хим подвигтышне. Без анда Тюленин скромник, учи мили деказ кверез вичи караказе, листовки ареляции ход патазе, без хим хандан заслуга тышне. Хамбру Чангалевиза и Вирдази посмертный герой Советского Союза Торорганова. Ялах Чанбалаяр. Чуази герой архичон. Физика зрека, химия зрека, русский зрека. Hükümetin seçtiğim след тази волчный жуе. Ну, ахтерека чуака герой артыхый. Чуака ксан исен архый. Чугел тази волхый. Чу işte ehel ruhayar ehel шархый. Чу бахтлыхый. Хиличное же мероприятие баштамишта. Сегодня у нас урок мужества. Уже Юльбис, учительница, вам сообщила об этом. Этот урок мужества называется «Набат войны нам вновь стучит в сердца». Вот вы видите фотомонтаж по молодой гвардии, которую мы принесли из библиотеки, герои былых времен. Вот вы подготовили к мероприятию вот такой вот стенд, стенгазету. Что я хочу сказать? Сегодня мы собрались по поводу 115-летия Александра Александровича Фадеева. Он родился в 1901 году в селении Кимры, был очень одаренным ребенком. И уже в 4 года он, глядя на свою сестру Таню, как она учила уроки, на свою старшую сестру Таню, он тоже обучался. И в 4 года он сам овладел грамотой, читал книжки. И взрослые, родители его, родственники его, соседи, они удивлялись тому, что вот этот 4-летний ребенок, Александр Фадеев, он сочинял такие интересные истории, такие интересные сказки, которые у него вот фантазия была, очень буйная фантазия. И все ему вот пророчили, что он будет хорошим таким писателем. Но когда в 1908 году, ему было 7 лет, они переехали в Новоуссурийскую область. И вот он забросил, стал учиться в школе, закончил там школу и пошел учиться в Владивостокский коммерческое училище. В это время началась Октябрьская революция, 1917 год, и он решил посвятить себя делу революции. Взял себе псевдоним Булыга, Булыга псевдоним, и работал он, пропагандировал, агитатором революционной идеи. Когда началась война, он уже был взрослым человеком, и он был любимчиком Иосифа Виссарионовича Сталина, и он его поставил в довоенное время председателем правления Союза писателей. В это время он уже написал такую знаменитую повесть свою «Разлив», а романы, которые он написал, который мы сегодня будем разбирать, роман «Молодая гвардия», «Разгром» написал он, по нему и фильм тоже поставлен, «Юность наших отцов», и «Черная металлургия» – это роман, который он не закончил. В 1956 году он умер, покончил жизнь свою самоубийством. Он застрелился и написал свою предсмертную записку, которую направил именно в правительство. Тогда уже Сталина не было, Сталин умер в 1953 году. И репрессии начались тех людей, которые хорошо работали со Сталином, были любимчиками Сталина. И на этого Александра Фадеева, что только на него не наговаривали, что он тоже преследовал каких-то писателей, там Пастернака, был Ахматова и еще многих-многих, Зощенко. Хотя он, будучи председателем правления писателей, Союза писателей, он старался хотя бы денежно помогать этим писателям и поэтам, которые преследовало тогдашнее советское правительство. Но о сегодняшнем романе, если вы вдумаетесь в эти слова, которые там вы будете читать или наизусть говорить, то там очень глубокие слова. С чего начался этот роман? Начался с того, что в этом маленьком городке Краснодоне, возле Донбасса, там 32 шахтера.
их закопали живьем. Но они стояли в этой шахте и пели песню «Интернационал». А немецкие фашисты, они засыпали их живьем, и они вот погибли. И вот на основании вот этого факта, по Фадеевскому роману, молодые люди от 16 до 19 лет, они решили вот подпольно бороться с немецкими фашистами. Но вот здесь очень много вымысла, да, это художественное произведение. Хотя имена вот этих героев, Олег Кошевой, Ульяна Громова, Любовь Шевцова, это все настоящие, это подлинные имена тех подростков, тех людей, тех молодых людей, которые жили в Краснодоне и участвовали в этой подпольной организации. Единственное, кого поменял фамилию, это фамилию предателя, Юлия Учительница. Это Третьякович, вот этого парня, который, ну вот под пытками, он предал там своих сотоварищей. Его настоящая фамилия была Третьякович, а Фадеев изменил в романе, написал Стахович. Но все, которые жили в Краснодоне, они знали, что вот это, да, это он предатель. Я считаю, что наше мероприятие открыто. И, пожалуйста, ведущая. Молодогвардейцы. Это были не картины герои, а жизнелюбивые с ребячими недостатками и проказами мальчишки и девчонки, только что ставшие юношами и девушками. Да разве думали они о смерти, о героизме такой ценой? Ну как порой думаем мы, с тревогой и смутной надеждой, а мы смогли бы. И может быть, главный их подвиг в том, что они сумели повзрослеть, когда пришло время. Не все они были поймальчиками. Мы видим Сергея Тюленина, которого посетил директор школы с угрозой исключить его за озорство и хулиганство. Да, с ним пришлось хлебнуть родителям и учителям. Но, видимо, неплохие педагоги были в этой краснодонской школе, если смог этот, не тот мальчик, не то маленького роста паренек отойти от детства, пойти на шахту, а потом стать отчаянным подпольщиком. Сергей Тюленин, небольшого роста паренек, худенький, цепкий, быстро оглядывал все, что ему пристало. Движения его были необыкновенно быстрыми и ловкими. У него были чуть курчавые жесткие волосы, сильная грубоватая складка губ, тонких, немного выдающихся вперед, словно под ним немного припухло. Быстрый взгляд его был озорной, но проницательный. Ульяна Громова. Девушка с черными волнистыми косами, с повлажневшими черными глазами. Сама походила на лилию, отразившуюся в темной воде. Любовь Шевцова. Девушка кружилась на сцене и пела, кружилась в зале и пела. Она кружилась до утра, и голубые ее глаза сверкались от счастья. За розового личика, которое она всегда оберегала от солнца, аккуратно поднятые и уложенные волосы. Маленькие точные ручки с блестящими ноготками, стройные ножки в туфлях на высоких каблуках. И за постоянную готовность петь мальчишки ее прозвали юбкой-артисткой. Иван Семенухов. Ваня смотрел на Клаву сверху своими близорукими глазами. Он стоял спиной к парку. Вся перспектива улицы открывалась перед ним. Многие из проходящих людей были ему знакомы, но он в озарении своей первой любви ничего никогда не видел. Строка за строкой рождались в его душе новые стихи. Высокий, светловолосый юноша, с непокрытой головой, протянул сильную загорелую руку, поднял большие, в темных ресницах глаза, простодушно и весело улыбнулся. Весь он дышал силой и здоровьем. Олег Кошевой, чуть заикаясь, назвал он себя. Они были разными. Эти люди, которым вдвойне исполнилось 16-17 лет. Хорошо о них сказал поэт военного поколения Павел Каган. Мы были всякими любимы, не очень умными подчас. Мы наших девушек любили, волнуясь, мучаясь, горячась. Мы были всякими, но мучаясь, и понимали в наши дни. Нам выпала такая участь, что пусть завидуют они. С приходом в Краснодон немцев стал вопрос, что делать? Они понимают, что сидеть сложа руки преступно. И наученные опытом отцов и дедов создают подпольную организацию. Дети перенимают революционный опыт отцов. Недаром Олег Кошевой, став руководителем молодой гвардии, взял в качестве подпольного псевдонима фамилию покойного отчима Кошука, участника гражданской войны на Украине.
Клятва. Я, вступая в ряды члена молодой гвардии, перед лицом своих друзей по оружию, перед лицом своей родной многострадальной земли, перед лицом всего народа, торжественно клянусь, беспрекословно выполнять любые задания организации, хранить в глубочайшей тайне все, что касается моей работы молодой гвардии. Я клянусь мстить беспощадно за сожженные, разоренные города и села, за кровь наших людей, за мученическую смерть героев-шахтеров. И если для этой мести потребуется моя жизнь, я отдам ее без минуты колебаний. Если же я нарушу эту священную клятву под пытками или за трусостью, то пусть мое имя, мои родные будут навеки прокляты, а меня самого покарает суровая рука моих товарищей. Кровь за кровь, смерть за смерть. Недаром они клялись перед лицом всего народа. Слова клятвы крепко связали их. Фадеев пишет, что вчера они были просто школьниками, школьными товарищами, беспечными и озорными. Но с того дня, как они дали клятву, каждый из них словно простился с собой прежним. Старшему из тех, кто давал клятву, было 19 лет, а вдохновителю и организатору всего 16. Юные патриоты свято выполняли клятву. Они в бою добывали оружие, уничтожали врага и технику, писали листовки, в которых рассказывалось о том, какие потери несет враг, какие города освобождены, и развешивали их в городе. Организовывали диверсии на складах с оружием, взлетали на воздух фашистские машины, пропадали без вести гитлеровские солдаты и офицеры. Боевая группа под руководством Сергея Тюленина уничтожила вражескую автоколонну. Из Волчевского концлагеря молодогвардейцы освободили более 70 пленных. Фашистские грабители пытались угнать скот в 500 голов в Германию. По указанию командира молодой гвардии Ивана Туркенича боевая группа расстреляла за городом охрану. Скут разогнала по ближайшим селам. 7 ноября 1942 года над городом реяли красные флаги. Целый день фашисты не могли их снять, так как молодогвардейцы повесили табличку «Заминировано». Юные патриоты сожгли биржу труда. Там находились списки тех, кого должны были угнать в Германию. От немецкой неволи молодогвардейцами были спасены более 1000 людей. Их героизм вселял уверенность советским людям. Те видели, что врага уничтожают, и верили в победу. Во второй половине декабря 1942 года началось отступление немецких войск, разгромленных на Волге. День и ночь через Краснодон тянулись длинные обозы. Радость переполняла сердца краснодонцев. Близился конец нового порядка. Немцы всячески пытались скрыть свои поражения на фронте. Молодогвардейцы готовились к самой важной операции – вооруженному восстанию, чтобы прийти на помощь нашим войскам во время освобождения Краснодона. Но не пришлось юным мстителям встретить освободителей, потому что в их рядах оказался предатель. И начались массовые аресты. Гестановцы подвергали арестованных молодогвардейцев нечеловеческим пыткам. Гитлеровцев раздражала поэтическая приподнять Вани Земнухова, и они старались вытравить ее особенно зверскими пытками. Их раздражала яркая красота Ульяны, и они изощрились в уничтожении этой красоты. С запрокинутым бледным лицом и волочащимся по полу косами Улю швырнул к стене. Она застонала и попросила Лилию Иванюху поднять кофточку. Очень жгло. Лилия в ужасе отпрянула и заплакала. На спине Ули горела пятиконечная звезда.
Их раздражал презрительный взгляд Олега Кошевого, посидевшего от мук, но не сдавшегося. Их раздражал крепко сжатые, чуть выдающиеся вперед губы худенького Сергея Тюленина, которую пытали вместе с матерью. Их раздражала Любка, артистка, и ее песни, звучавшие в камере, на допросах. Во время пыток ее пытали дольше всех. После страшных пыток и мучений, не сломленные, гордые, они были казнены. Родина не забыла о подвигах своих сыновей и дочерей. 13 сентября 1943 года руководителем штаба молодой гвардии Олегу Кошевому, Ивану Земнухову, Сергею Тюленину, Ульяне Громовой, Любови Шевцовой было посмертно присвоено звание Героя Советского Союза. Подвиги молодогвардейцев. Вся их жизнь подвиг. И вершиной его явилась мученическая смерть, принятая гордо и мужественно. Давайте, друзья, всегда помнить об этом. В романе Фадеева торжествует нравственная сила, торжествует жизнь. Поэтому его книга большого жизнелюбия, веры в жизнь, гордости. Но это и книга большого гнева и скорби. Большую помощь писателю оказали рассказы краснодонцев о погибших героях, фотографии, ученические тетради, дневники молодогвардейцев, встречи с родными и друзьями. По роману «Молодая гвардия» были созданы театральные постановки, кинофильм режиссером Герасимовым, опера композитором Митусом, песни о краснодонцах поэтом Островским и композитором Соловьевым-Седым. Это было в Краснодоне, в грозном зареве войны. Комсомольское подполье поднялось за честь страны. Молодежных подпольных организаций было немало, но только одна стала широко известна – «Молодая гвардия», благодаря писателю Фадееву и его роману. После войны из этого поколения осталось всего несколько процентов. Мы были большими, как время, мы были живыми, как время. Теперь мы в легендах прославленных дней, теперь мы в граните и в бронзе, теперь мы в поэмах и в прозе, теперь мы безмолвие могильных камней. Спасибо за память, потомки, спасибо за верность, потомки, спасибо за то, что аллеет заря. Не зря мы над смертью смеялись, не зря наши слезы и ярость, не зря наши песни и клятвы не зря. А вы оставайтесь живыми, прекрасно и долго живите. Мы знаем, дорога у вас непроста, а вы продолжение наше, а вы утешение наше, а вы наша память и наша мечта. Спасибо. Провели мы этот урок мужества по роману Фадеева, вспомнили молодогвардейцев и по творчеству Фадеева. Творчество Фадеева тоже вспомнили. Спасибо вам тоже. Спасибо детям тоже. Ребята, я что вам хочу сказать, что и сразу же по первому выпуску этого романа поставил Герасимов фильм в 1948 году, по первому экземпляру. И что случилось там? Когда Сталин увидел этот фильм, и когда он прочел эту книгу, он смотрит, там, оказывается, молодогвардейцы, они существуют сами по себе. Никакой руководящей партии, роли партии коммунистической, ни Сталин там не обозначен был. И он очень рассердился, хотя уже Фадееву уже вручили эту сталинскую премию. И он приказал в срочном порядке переписать этот роман и включить туда руководящую роль коммунистической партии, что она под руководящей ролью Иосифа Виссарионовича Сталина, отца народов. Вот он, чтобы вот роман вышел второй раз, уже во втором издании. Но Фадееву это вот было очень больно ему это видеть, что его вот так вот заставляют это вот переделывать.
И вот уже любовь Сталина к Фадееву, она уже стала убывать. Вот то, что он, он переписал этот роман, но фильм-то переделать было невозможно. Да, мы уже его, мы лично видели этот фильм уже в первом издании, потому что этот фильм, там какие-то куски урвали оттуда, убрали просто, и вставили там за кадром голос, что вот партия их направляла, руководила. А как случилось то, что немцы узнали, вот я вот хочу вам этот момент, потому что это школьная программа была до 80-го года, и очень интересный такой роман. Не поленитесь, да, прочтите этот роман. Мальчик-подросток, 16 лет, новогодний обоз немецкий шел в Краснодон с подарками для своих немцев, для фашистов. И этот мальчик оторвал брезент этого обоза, да, лошадиная повозка была, и украл оттуда несколько пачек сигарет немецкого производства. И вот уже немцы стали патрулировать рынок, вокзал, там все, они стали искать, кто же это украл, вот эти сигареты. И вот этот мальчик, его поймали, когда он продавал сигареты, чтобы купить кусок хлеба для своих братьев и сестер. Его поймали. Это на самом деле, это вот реальная такая история была. И его поймали. Конечно, 16-летний мальчик, его фамилия тоже не была указана. Конечно же, он под пытками, он назвал там фамилии всех своих друзей. И вот уже с этого вот начали их вот всех арестовывать. Вот Ульяне Громовой из-за того, что она была яркая такая красавица, ей взяли и вырезали на спине ножом, живьем, да, кожу вырезали пятиконечную звезду. Из-за того, что Люба Шевцова, она хорошо танцевала и пела, ей старались поломать ноги. Вот так вот они издевались, и в конце концов их тоже бросили вот в угольную шахту, которая была очень глубокая длиной, и вот они вот так вот погибли. Вот такая вот история. К чему мы эту историю с вами вот подняли опять? Почему мы вот опять говорим об этом? Потому что сейчас тоже, вы знаете, очень трудное время. Сейчас вот войны нету, хвала Аллаху, на нашей территории. Но вы должны быть крепкими духом. Вы должны иметь свое мнение о том, что вот кто бы вам что ни говорил, вы должны четко знать, что у вас есть семья. Как Расул Гамзатов сказал, пуля, выпущенная из пистолета, в первую очередь попадает в сердце матери. Вот те, которые уходят в террористы, которые уходят в экстремисты, те, которые уходят в какие-то радикальные какие-то течения. Они должны знать, они убивают кого-то на улице, допустим, террористические акты организовывают, но от этого страдают их родители, которые их потом тоже вот... Они отвечают за своего сына, за свою дочь. Поэтому вы должны быть крепкими духом, вы должны быть крепкими в своем понимании вот нашей действительности. Вы должны помнить, что у вас есть родители, что у вас есть родственники, что у вас есть учителя, которые вас учат только хорошему. И должны придерживаться этой линии и продолжать свою жизнь. Я вот желаю вам зеленой дороги, что вы 9 класс вы уже. Моя учительница, моя учительница вот похвалила, да, классный руководитель, да, Майя. Да. Вот. Всего вам хорошего. А экзамены, потому что будет вот этот ваш тяжелый, первый, можно сказать, это первый, да, это такой старый экзамен, а сейчас уже с 4 класса, да, начинается в этом году. Да. Аллах, чтобы вы прошли это испытание достойно. Кто в училище, кто в колледже, кто в продолжение до 11 класса, чтобы все было так, как вы хотите. Спасибо. Спасибо.